Милана Ленд. Всем привет, ребята! Вы на канале Милана Ленд. Меня зовут Милана, и сегодня нас ждет интересный новогодний проект. С чем у вас ассоциируется Рождество и Новый год? Новогодние подарки, Дед Мороз, Снегурочка, Оливье или же снежинки. Но есть кое-что еще, что создает рождественский уют и атмосферу. Это, конечно же, камин. Но это, конечно же, очень дорогое удовольствие. Но мы его с вами сделаем за копейки. Для этого нам понадобится старый монитор, коробки, картон для поделок, краски, раз, два, три, скотч, клей и клеевой пистолет. А еще понадобятся наши очумелые ручки. Поехали! Конечно же, одна я со всем этим не справлюсь. Мне будет помогать мой брат, мой папа, Привет, ребята! наша кошечка Тася и моя младшая сестренка Эмма, которая сейчас спит, но обязательно скоро проснется. Ну что, начнем? Ножиком будьте аккуратны. Попросите, чтобы вам помогли взрослые родители, мама, папа. Эти части мы будем склеивать с помощью клея карандаша и горячего клея. Вот это у нас коробка из-под пылесоса. Вон она стоит. Мы ее удлиним на 43 сантиметра. Это послужит основанием для нашего камина. Сейчас, в данный момент, на полу мы собираем из коробки из-под монитора сам камин с окном, в котором будет стоять монитор. А сверху мы займемся вот этой коробкой, немножко ее изменим, увеличим ее размер. Это будет наша столешница камина. И у нас получится фундамент, скелет самого камина. После этого мы начнем заниматься эстетикой камина. То есть будем делать кирпичи, камень. Мы еще посмотрим, что это будет конкретно. Посмотрим, какими красками будем пользоваться. Поэтому продолжаем. Папа, вот это прям 3, да, сантиметра? 3, да, и вторую точку. Точно 6, потому что мне кажется, что это чересчур большое. 6.
мы. Да, проснулись? Проснулась. Это вылетать. Ага. Где умереть, Смотри, получили. что мы сделали. Покажи, как ты пишешь на камеру. Вау! Давай еще. Красота ляпота. Что нам остается еще сделать, Камила? Что нам остается сделать? Нам надо... Вот как у нас уже получается. Тут у нас будут кирпичики. Мы сейчас выйдем на улицу, дочерчим, выйдем на улицу. Сейчас сделаем громко, да, Эмочка? Давай сделаем. Вот мы сейчас доделаем кубики, вот эти вот дочерчим. А потом пойдем вниз и будем все вот это вот красить. Вот наши детальки, вот. Еще вот там сидят детальки, где-то там, вот. Давай. Мы пришли сейчас на улицу и будем делать текстуру кирпича и красить все детали. Теперь быстро сверху. Да, мы делаем на панелях текстуру кирпича. То есть, что мы сделали? Мы дома наметили места, где у нас будут стыковаться кирпичи. И сейчас вот специальным роликом таким можно делать чем-то плоским, круглым, прокатывать и делать такие вот углубления. Вот такие углубления. Потом все это будет просто клеиться вот в таком виде. Покрасится и будет клеиться. А еще что мы делаем для того, чтобы создать на этих частях имитацию как бы камня, текстуры, мы берем, переворачиваем вот так вот, кладем на что-то неровное и вот так вот делаем. Чем больше мелких камушков, тем лучше. Потом просто отряхиваем эту поверхность, и у нас получается вот такая вот имитация всяких вот, как в камушках. Все, мы пришли домой, сейчас будем делать. Папа, Да. Меня зачем ты даешь? это кости. Мне не надо дать. Это кости. Я понял, но мне не надо. Кости. Это кости. За наше здоровье. Да, наша мама нам сделала очень вкусный фруктовый Очень. коктейль. Спасибо, мама. Вот сколько мы уже сделали. Пока что получается очень круто. Вот так вот это выглядит. Офигенно просто. Нам еще осталось здесь верхнюю панель, вот тут заклеить и все. Гости идут. Нет, Гости. Гости к папе придут. Да, да, скоро Эми. гости придут. Да, Эми. И Кэми, конечно же, как же без этого. Конечно, Кэми придут гости.
Ну вот и подошел к концу этот очень интересный день. И прошел этот день совсем не зря. Мы сотворили вместе этот замечательный новогодний камин. Стопроцентный праздничный уют теперь обеспечен. Самое интересное видео еще впереди, поэтому поставь лайк, подпишись на канал и поставь колокольчик. Так ты точно не пропустишь самые интересные из них. Ну а я, пожалуй, возьму свою любимую книгу и проведу этот вечер возле камина. Кстати, напиши в комментариях, какая у тебя самая любимая книга.